Привет! Сегодня будем учить, как сказать мне не нравится» или «я обожаю» на каталанском языке. Поехали! Прежде чем как начать, я хочу вам показать несколько примеров от каталонского твиттера, чтобы вы могли угадать, как работают эти глаголы. Вот в этом примере мы видим два молодых ребята, влюблены. Они говорят, она пишет «M'agrada aquesta foto». В скобочках, от парентезис, «ей també». Мне нравится эта фото. Он тоже мне нравится. И «ей també», и он тоже. В этом втором примере мы видим какой-то довольно темный бар. И человек из твиттера пишет «M'agrada esmorzar aquí». «M'agrada esmorzar aquí». Мне нравится здесь завтракать. Мы не видим здесь, что они завтракают, что они могут завтракать, но помещение, правда, не очень привлекательное, по-моему. M'agrada pensar que tu també penses en mi. És un tuit bastant romàntic. M'agrada pensar que tu també penses en mi. Мне нравится думать, что ты тоже думаешь обо мне. А сейчас у нас тут шуточка, каталанская шуточка. M'agrada Marx, però no que marxis. M'agrada Marx, то есть мне нравится Маркс, però no que marxis. Но мне нравится, чтобы ты уходила. Марча значит уходить на каталанском языке. Так что m'agrada Marx, però no que marxis. На этой фотографии мы видим звездочка Саградой Фамилии. Это новая звездочка, если вы не приехали в Барселону с коронавируса, вы еще не увидели эту звездочку. Я, честно, тоже не видел звездочку, потому что я еще не ездил в Барселону с того, как его поставили, потому что это было неделю назад. Короче, в твиттере человек пишет «A mí m'agrada». «A mí m'agrada». Мне нравится. Можно сказать «m'agrada» или «a mí m'agrada». Разницы никакой. Но если мы говорим «a mí», это усиливает, что это мне. Обычно мы говорим «a mí m'agrada», когда другим это не нравится. «A mí m'agrada» тут он пишет «a mí m'agrada», потому что большинству людям не нравится такая большая звезда. Типа неуместно в этот храм Саградой Фамилии. «A mí m'agrada», то есть ему нравится. «A mí no m'agrada». «A mí no m'agrada». «A él le agrada». «A mí no m'agrada». И последний пример с глаголом «m'agrada» в этой форме. Twitter no m'agrada. Вот, это такой оксиморон. Мы видим графический оксиморон. Мне казалось интересно. Twitter no m'agrada. Мы в этих примерах увидели «m'agrada» aquesta foto, «m'agrada esmorzar», «m'agrada pensar», «m'agrada Marx», «m'agrada l'estrella» о «no m'agrada Twitter». Значит, с глаголом «m'agrada» в этой форме «m'agrada» мы используем то ли с глаголом в инфинитиве «pensar», «esmorzar», «jugar» или с существительными в единственном числе. La foto, la estrella, Twitter. Дальше. M'agradan les vostres fotos. Мне нравятся ваши фотографии. Тут фотографии из Риу Матараня. Река вот такая, Матараня. Тут какая-то симпатичная девушка говорит «m'agradan». Мы понимаем, что это тоже las fotos. Тут мы видим фотографию Сурус. Сурус это такие конфеты. У нас были или есть до сих пор с фруктами. Quin era el teu preferit? Какой был твой любимый вкус? И человек отвечает: Tots m'agraden. Мне все нравятся. У нас здесь уныльный твит. Que poc m'agraden els diumenges. Как мало мне нравится воскресенье. Я не знаю, если на русском можно так говорить, но мне типа не нравится воскресенье. Que poc m'agraden els diumenges. No m'agraden els diumenges. Значит, m'agrada говорим с глаголом или с существительными в инфинитиве, и m'agraden els diumenges, les fotos, els sugus, pixen, m'agraden
говорим «m'agraden» se no gestionen amb xislet. M'agraden les fotos, m'agraden els diumenges, m'agraden els vostres comentaris, per exemple. No mi можем говорить не просто «m'agraden», можем говорить «m'encanten», «m'encanten». M'agrada, també nравится, i m'encanta és més, com m'agrada molt, m'agrada molt. M'encanta és més que m'agrada molt, com я обожаю, m'encanta. Тут человек пишет: m'encanten les ballarines de Degas. Mira, una persona amb amor per la pintura. Jest глаголы m'agrada, m'encanta, они довольно формальные или обычные. Мы их можем употреблять в неформальных контекстах, в формальных контекстах, как и на русском языке мне нравится, я обожаю. Но есть другие глаголы, более, скажем, уличные, которые говорят молодежь, или, по крайней мере, молодежь моего возраста, которым уже 30 лет, но хотят все еще чувствовать себя молодыми. Мы можем использовать глагол мула, аммола. Правда, если вы говорите очень молодому человеку аммола, может он подумает, что вы какой-то очень старый бумер, который притворяется молодым человеком. Ну, не важно, вы можете встречать этот глагол, и мне казалось, интересно вам сказать. Например, тут ammola la idea de tu pensant en mi. Ammola la idea de tu pensant en mi. Мне нравится идея о том, как ты думаешь обо мне. Quan em mola algú, em torno gilipollas. Когда мне кто-то нравится, я становлюсь дураком или неловким человеком. И последний твит. Reconec que no em molen gens ni les melenes ni les canes. Reconec que no em molen gens ни les melenes, ни les canes. Признаю, что мне совсем не нравятся длинные волосы или седые волосы. Les melenes són els cabells llargs. Теперь у меня melena, la melena. И les canes son седые волосы. У меня тоже седые волосы есть, так что этот твит может говорить обо мне. Все эти примеры были на первом лице, да? M'agrada, мне нравится. Сейчас посмотрим, как работает глагол. M'agrada, t'agrada, тебе нравится. Li agrada, ему, ей нравится. Ens agrada, нам нравится. Us agrada, вам нравится. Els agrada. То есть, m'agrada, t'agrada, li agrada, ens agrada, us agrada, els agrada. Там, где agrada, можем говорить m'agrada или m'agraden, o m'encanta и m'encanten, o em mola, o em molen. ¿Vale? Еще мы можем добавить а ми. Это просто усиление, что это мне. Хорошо? Тогда будет a mi m'agrada, a tu t'agrada, a ell li agrada, a ell o a ella li agrada. A nosaltres ens agrada, a vosaltres us agrada, а ells els agrada. Сейчас последнее, что будем учить сегодня, это разные степени, как можем сказать о том, как что-то нам нравится. Например, мне очень нравится, m'agrada molt, и мне вообще не нравится. No m'agrada gens. Начнем с самого дна, с нуля. Мне вообще не нравится. No m'agrada gens. O no m'agrada gens ni mica, еще хуже. No m'agrada gens ni mica. Значит, мне вообще не нравится. Например, no m'agrada gens ni mica despertar-me aviat els diumenges. Мне вообще не нравится просыпаться рано по воскресеньям. No m'agrada gens matinar. No m'agrada gens matinar. Мне не нравится просыпаться рано. Дальше. No m'agrada gaire. No m'agrada gaire, мне не очень нравится. No m'agrada gaire quan plou. No, sí que m'agrada quan plou. No m'agrada gaire el fred. No m'agrada gaire el fred. M'agrada una mica. Мне чуть-чуть нравится. M'agrada força.
Мне довольно нравится. Или m'agrada bastant. M'agrada bastant. Мне довольно нравится. M'agrada molt. Мне очень нравится. O m'agrada moltíssim. M'agrada moltíssim. Per exemple, m'agrada moltíssim fer vacances. I a vosaltres, què us agrada и què no us agrada? Если хотите практиковать, вы можете написать в комментарии, что вам нравится, что вам не нравится, на каталанском языке, естественно. Если вам нравится видео, вы можете ставить лайк, писать комментарии или подписаться на канал. До скорого!